Мой первый в жизни круиз. Расскажу вам, как это было. Я была просто в восторге, когда увидела наш новый современный лайнер, на котором было абсолютно все. Театр, бассейны, казино, детские площадки, аквапарки и многое другое. Живая музыка на борту и красота вокруг. Каждое утро мы просыпались в новых местах. Мы побывали в Катаре, в Бахрейне, провели день в море с шикарными видами. Были в Абу-Даби, на острове и, конечно, наша поездка закончилась в Дубае. Это было безумно романтично, и я всем хоть раз в жизни советую поехать в круиз. Вы не пожалеете.